Я хотел бы вернуться к наиболее распространенному заболеванию, которое эффективно лечится с использованием стволовых клеток, именно к сахарному диабету. А поскольку если мы сейчас говорим о слове пандемия, да, то есть мы в первую очередь подразумеваем коронавирус, да, вот как-то так уже сложилось в нашем информационном пространстве. Но тем не менее, пандемией 21 века по праву считается сахарный диабет. Я посмотрел вчера вечером, готовясь к нашей сегодняшней встрече, статистику. То есть фактически полмиллиарда людей в мире, то есть 500 миллионов, болеют больны сахарным диабетом. И по прогнозам это количество будет только возрастать. А если мы будем вспоминать некоторые эндемические зоны в мире, то есть этот процент еще выше. Среди ваших пациентов, я знаю, что достаточно большой процент занимает именно пациенты с сахарным диабетом. Какие эффекты при использовании стволовых клеток при сахарном диабете? Ну, я не могу сказать, что это самая главная болезнь, которая лечит стволовые клетки. Но так получилось, что диабет, как вы сказали, очень распространено заболевание. Это, как, называемая такая неинфекционная пандемия когда очень большое количество людей на всем, на всем мире, в земном шаре начинают болеть эти заболевания. Это очень серьезная болезнь, которая приводит к серьезным осложнениям. Ну, то есть высокий уровень сахара, который сопровождает диабет второго типа, кельпсов второго типа, повреждает перечто сосуды, сосуды сетчатки, нервов, нервы, сосуды сердца, почек и приводит к очень серьезным осложнениям инвалидизации пациентов очень быстрая. Поэтому это очень серьезная проблема. И к нам, почему у нас такой достаточно большой процент пациентов из арабских стран? В этих странах практически каждый третий пациент, да, 80% пациентов больны с актранным типа. Да. Это связано с гитическими условиями, с питанием, с образом жизни. Ну, в общем, это проблема всех стран российского залива. Поэтому эти люди обращаются к нам. Мы говорим о том, что клеточная технология позволяет э, добиться самого главного цель, которая в лечении сахарного диабета это эффективно контролировать уровень сахара. Э, потому что до того, как мы применим свои технологии, наши пациенты применяют различные большие дозы препаратов химических, инсулин, но тем не менее сахар у них контролируется плохо. В Наша задача добиться эффективного контроля за Если мы это достигаем, никаких осложнений у пациента не возникает, и он продолжает жить активной жизнью, и у него нет никаких осложнений. Поэтому вот мы можем гордиться тем, что после нашей технологии, которая применяет клетки, в нашем комплексе лечения с использованием традиционной терапии, которую мы применяем, и особенности наших технологий, которые улучшают работу клеток. Мы достигаем у всех практически 85-90% случаев нормальной гликемии, то есть хорошего контроля за сахара. Да, как раз наши зрители могут видеть данный график у себя на экране. Я уверен, что это просто такие впечатляющие цифры, которые демонстрируют вот именно хороший контроль над уровнем глюкозы крови. Ну и, соответственно, тем более мы видим, что гликозилированный гемоглобин также держится в нужных пределах. Это очень важно. Да, а, да абсолютно правильно, поскольку тоже все, что связано с осложнениями, да, то есть это контроль над развитием болезни. На клетки восстанавливают чувствительность клеток, тканей организма к инсулина. Это уникальный механизм, который этими другими препаратами пока достичь не удается. Еще раз говорю, что клетки, которые мы используем в профессиональной медицине, это клетки, которые созданы природой. Они никак не переформатируются, они не перепрограммируются. Мы научились их выделять, мы их научились культивировать, увеличивать количество, если необходимо. Мы научились их сохранять и тестировать. Эти клетки абсолютно безопасны и никаким образом не влияют на, какие-то процессы в организме. Они естественны для организма человека. Поэтому каких-то там рисков, которые вы им приписывали, онкологических, абсолютно нет.